Бог, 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 Бог. Бог. Мы выезжаем, мать моя, жена и я. Да, закрыл я сейчас ключи. Сегодня сгорел дом. Вот дрон бух горит. Сгорел дом полностью. Мы вот сейчас будем вот так по прямому ехать. И вот там последний дом. Круглые сутки. Круглые сутки одни обстрелы. И Дроны прямо над крышами. По гражданским машина ехала, человек, который стеклил окна, ну, забивал. Влупила ему прямо в стекло и убила его. Не, я даже не выходил. Вы дома все время вот это сбили, да, да, да? Да, да, да. ну выйдешь, она как влупит, как влупит, там, не дай бог. Так, палочку убираем. Так, теперь соль, никуда не лезьте. Сейчас... Все, вот не надо Если уже подумать, какой раз мы переезжаем, елки, маталки А где вы до этого жили? Мы в Яблоновке. Ходуночки мы же берем, с собой, правильно? Ходунки О, берем. Обязательно. С собой. Вот эту ногу закидываю сюда. Теперь... Ру, голову, голову аккуратно, голову. Вот, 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 был. Сын номер да что собирался ехать ну Забыть, что на ну выезжать. ночью, в каждую ночь очень громко, сильно громко. Очень громко. Все громче и громче с каждым разом. Пожалуйста, внимательно как-то может поправить, а то как в галеру будете нести, чтобы не упало на вас. Вещи какие-то еще есть? Вещи тут есть на вас будут? Да. встречаем, встречаю, там, поможет, посмотрите. Зараз находимся в этой святыне, все. Чергова евакуація. Евакуюємо жіночку з її сином-інвалідом. Буквально вчора поряд були прильоти. Вони замовили евакуацію. Сьогодні ми приїхали в Костянтинівка постійно, Бога, під обстрілами. Це каби, ствольна артилерія, ну і дрони все постійно в небі. Евакуації дуже багато. Зранку до самого вечора ми постійно їдемо в Костянтинівку, повертаємося з людьми. Людей передаємо волонтерам, потім знову повертаємося в Костянтинівку. каждую заявку, каждую адресу мы намагаемся выехать и работать, потому что люди чекают, люди чекают, нашу документацию. Вчера двинули дети, двинули Ташки, двинули Ташки изгарили полностью рядом с нами. Рядом это туда шестая школа. И бомба прилетела рядом с нами вчера. Да вылетела там, что мы там закутывали на балконе окна. Ну очень страшно, я честно говорю. И там дом тоже прилетал дрон, короче. Соседи а подушили, но уже уехали, некому больше душить. Только Разве. выйдешь, дрон подлетает и не смотрит на него. Но они за людьми так тоже охотятся или Балконы, только... парда. Балконы? И потом пожар начинается, да. А как вот вы готовили еду там? А или, или вы ели вот то, что просто... чайных свеч. Да? А это еще это... в газовых болотчиках и эти сухом спирте. Я там сам потом еще даже пробовали масляную свечку сделать. И получилось. Применились и картошку варили, да, яйца свечка, и жарили. Я ставить. не ожидала таких результатов, если честно. Ну, было да, желание выжить и жить. Потом у нас была корейская печка с газовым баллончиком. Это вообще прелесть. Да, да, да. Сюда садись.

о, ты хоть солнце сейчас побачишь, да? Да, Давай. Да, да, да Ну вот, ребята, Владим... вот, Владимир Владимирович, спасибо им, дай Бог. Искали нас долго, да? Крепкого здоровья вам. ну, что самое, чтобы не было никаких инцидентов. Ничего, самое главное, чтобы безопасность выехала, все, довольно быстро, все. Ой, спасибо. Да. База ЮА продовжує працювати з поліцією з Костянтиновки по евакуації з пекельного донецького напрямку. Хлопці вивозять нам цивільних людей з міста, охопленого вогнем. І... На броні, і ми потім їх продовжимо евакуювати в більш безпечні райони нашої батьківщини. Ми повеземо людей чи в Павлоград, чи в Лозову, де вже буде їм запропоновано чи безкоштовно розселення до кінця бойових дій, або ми їх відвеземо до їхніх дітей, внуків або інших родичів, і це все буде безкоштовно. Евакуація рятує життя. Слава Україні! І дякую хлопцям з Костянтинської поліції. Все буде Україна! взрывов слышали. Все ну, время? не так, как сейчас, естественно. Ну конечно, когда они напали уже в двадцать втором уже. Да, нормально, третий.